Добро пожаловать! Добро пожаловать в апрельский новостняк. Сами вы его выбрали или его выбрали за вас, это лучший новостняк из оставшихся. Мы такого высокого мнения о новостняке, что решили добавить сюда интересные новости и факты закоулков бронесообщества, так заботливо предоставленных нашими покровителями. Мы гордимся тем, что называем бронесообщество своим домом. Итак, собираетесь ли вы оставаться здесь, или же вас ждут неизвестные клипы? Добро пожаловать в апрельский новостник. Здесь интересно. Первыми на повестке дня новости из мира геймдева. Месяц назад разработчик ZWin выпустил альфа-версию игры Tales from the Herd в виде пролога, что знакомит нас с основными персонажами и механиками. Кстати, если вы любитель расслабляющего геймплея, то эта игра точно для вас. Приятная графика и история, да и сам процесс заточены именно для этого, включая кастомизацию персонажа и симуляции жизни. Дорожная карта игры обещает весьма интересные улучшения. Игра уже имеет страничку в Steam, а попробовать демку вы сможете абсолютно бесплатно по ссылке в описании. Также 10 апреля вышла вторая часть весьма откровенной визуальной новеллы Friendship with Benefits 2 от разработчика Twisted Scarlet с известными вам персонажами. Игра имеет приятный визуальный стиль и рассчитана на 20 часов контента со свободным исследованием мира. Свою аудиторию данный проект точно найдет. Игра доступна в Steam только для лиц, достигших 18 лет. А вот Magpie Pony сделал новую анимацию с необычной, готической интерпретацией нашего любимого персонажа – Twilight Sparkle. Анимация Twilight Saga рассказывает о том, как Twilight в свете абсурдных событий превращается в вампира и внезапно, внимание, начинает есть все книги в Эквестрии. А на канале Бровия опубликовали абсурдную анимацию про Пинки Пай в низкополигональном стиле а-ля первая PlayStation, которая рассказывает о странном буквенно-словесном приключении Пинки Пай. Жан Фован выложил огромную 20-минутную анимацию, включающую в себя как и VIP-моменты, так и уже готовые моменты из грандиозного проекта Zephyr Holidays. Странный кроссовер между MLP 5-го поколения и Warhammer Vermintide, приправленный отборным юмором и отличной анимацией. Тем временем на канале PB Animation вышла анимация о обидах, принятии и нелегких взаимоотношениях между Спайком и Твайлайт. Может, позже Спайк? Являясь реанимацией оригинального одноименного комикса. Думаем, на это определенно стоит посмотреть. А в это же время The Hunter's Gold обрадовал нас новым аниматиком, который он сделал для своего класса раскадровки. Можете ли вы представить кроссовер-битву между Twilight Sparkle и Питером Гриффином? Вот и мы тоже не могли. До этого момента. Просто безумие. В апреле месяце Space Hot Pony опубликовал анимацию Pony Combat Fluttershy против Дерпи. Динамичная анимация с эпичным сражением в стиле Mortal Kombat и нотками старых флешфайтингов. Кто же победит в этой беспощадной схватке? Аниматик My Little Pony Angel of Mercy. В двух словах. От Доктор Ethereal. Это адаптация известного мрачного фанфика про Fluttershy с крайне милосердными наклонностями. Несмотря на дух оригинала, адаптация наполнена мемами. Стоит взглянуть. А у нас еще одна забавная анимация Smiling Pony Small Down от Дэдди Шина, который продолжает придерживаться своего стиля. И в данной работе показаны последствия метаморфозы Спайка и реакции команды на это. Ссылка, как обычно, в описании. О, взгляни на это! Double W Brothers выпустили еще одну милую анимацию. И что же там? Sunset's Confession, в которой она на свидании с человеком. Твайлайт поможет раскрыть ей свою сущность. Весьма оригинальная идея. Ну и по классике, обнимашки в конце. А далее у нас необычная работа Dangerous Desire от восточного автора По Дун. Она повествует о переосмыслении роли Сомбры и его отношениях с Селестией, с весьма красивой анимацией и музыкой. Если вы хотели бы посмотреть, то вам куда? Правильно, в описании. Кстати, есть еще одна анимация The Glory at the Chrysalis Knees от Инь-Янь. Это музыкальный клип в приятном стиле, события которого показывают альтернативное развитие событий, в котором победили злодеи. Так что если хотите послушать поющую Кризалис, обязательно ознакомьтесь. И если среди вас есть фанаты вселенной Wild Horses, то наверняка вы захотите посмотреть новую серию Cookbook Chaos.
где Шерри и Кокоа экспериментируют с новой книгой рецептов и получают весьма странные эффекты. А вот автор Museum сделал новую анимацию Dashi Dress Up о переодеваниях Рейнбоу. Анимация просто полнится невербальным юмором и раскрытием классического персонажа. А что вы скажете об идее о том, что меткоискатели решили попробовать себя в роли героев Эквестрии, освободив злую королеву Кризалис из каменного заточения? Аниматор Magpie Pony на своем канале уже выпустил новую работу «Кто исправит Кризалис?» как раз о такой истории. Также Magpie Pony выпустил анимацию про Ститча, который попал в мир поняш и волей случая угодил в копыта Флаттершай, которая решила показать его подругам. Что из этого вышло, вы можете узнать, посмотрев полную анимацию. Твиттл выпустил короткую мемную анимацию с поющей Дэши. А тем временем Double Two Brothers выпустили анимацию с песней про королеву Кризалис, которая становится добрее, если вы будете ее гладить. Но не стоит расслабляться, даже если она кажется беззаботной. На Табуне опубликовали пост с подборкой комиксов и артов с DeviantArt. В нем собраны короткие переводы и оригинальные зарисовки. Есть и веселые, и трогательные моменты. Отличный микс для тех, кто любит душевные и атмосферные комиксы. Недавно на Apple Books были выложены первые 2 страницы комикса Tournament of Mysteries. На первый взгляд это могло бы остаться незамеченным, если бы не стиль рисовки. Похоже, что в команде художников IDW, работающих над комиксами My Little Pony, произошло пополнение. Хорошо это или плохо, решать вам. Также на Табуне был выложен перевод еще одного официального комикса Maritime Mysteries на целых 19 страниц. Описание переводчика гласит: загадочные загадки про маритаймские настолки из загадочного магазина под управлением загадочной продавщицы с загадочными намерениями. Загадочно? Так, мы подобрались к фанфикам. Давайте взглянем, что приготовили для нас авторы. Бризи, слово тебе. Отлично! Начнем с 5 главы «Прощенные сердца» от Баблберри. Это продолжение приключений тройки антагонистов из сериала в мрачном киберпанк-мире, захваченном Твайлайт. Возможно, злодеи станут героями? Звучит интересно, не так ли? В этой главе Кризалис и Коузи отправляются на поиски похищенного Терака, а также вскроется роль Сомбры в этой истории. И поверьте, она заставит вас удивиться. Пожелаем им удачи и перейдем к следующей истории. И здесь у нас долгая дорога домой. И 5 глава «Мрачная история», где Вельвет рассказывает уже свою историю о мрачном мире, похожем на ее родной и тяготах в нем. Например, столкновение с патрулем и таинственной тетушки Мэгги, чье темное прошлое привело ее к гибели. А новый персонаж Дарк создаст интригу. Стало интересно дальнейшая судьба Вельвет? Тогда вам в описании. А мы переходим к истории «Манхэттенская шестерка» от Moscow Knights, а точнее к 19 главе «Дитя времени». Селена вынуждена поддаться давлению Александры и достать для нее статуэтку Теофила. Вас ждет экшен, предательство и неожиданные повороты. Кому интересны мрачные истории, обязательно прочитайте весь фанфик. Теперь немного космоса. Вышла 10 глава фанфика «Новые приключения Поникс» со 2 голопалубы, где объединенные силы звездолета Челленджер и звездолета Серитас смогли отразить атаку Багров и изменить их планы по ассимиляции. Раскроется роль жеребенка по имени Клип и его необычные способности. Если хотите посмотреть на межзвездные интриги, ищите ссылку в описании. Фанфик «Лунные сонаты». Версия 2. От автора «Ваша пунктуация». Это глубокая и эмоциональная история во вселенной My Little Pony. Произведение сочетает в себе элементы приключения, драмы и самопознания, предлагая читателям уникальный взгляд на знакомый мир. Главная героиня, Мелоди, обладает редкой мутацией, позволяющей ей идеально имитировать любые голоса, что делает ее выдающейся в области магии звука. Однако эта способность сопровождается физической слабостью, что накладывает определенные ограничения на ее жизнь. Детство Мелоди заканчивается трагически, когда она теряет своих близких, что становится отправной точкой ее пути к самопознанию и определению внутренних конфликтов. Я боюсь ченджлингов. Почему? Нет, я о фанфике «Я боюсь ченджлингов». Это сборник коротких историй во вселенной My Little Pony, созданный автором Колден Гардес. Произведение сочетает в себе элементы повседневной жизни,
легкого юмора и глубоких эмоций, предлагая читателям разнообразные сюжеты с участием любимых персонажей. Каждая глава представляет собой самостоятельный рассказ, объединенный общей темой, взаимодействием пони с окружающим миром и друг с другом. В 7 главе под названием «Могло быть и хуже» описывается путешествие героев через густой лес, полный неожиданных препятствий, таких как заросли, лианы, колючки, зыбучие пески и внезапно падающие деревья. Этот рассказ подчеркивает важность дружбы и взаимопомощи в сложных ситуациях. Приключения сладкой патоки – проклятие древнего особняка. Мистический фанфик во вселенной My Little Pony, повествующая молодой искательнице приключений, решившей исследовать заброшенный особняк, окутанный зловещими тайнами и легендами. В поисках удачи и славы она сталкивается с древним проклятием, которое ставит под угрозу не только ее жизнь, но и судьбы других пони. История сочетает элементы мистики и драмы, исследуя личностный рост героини и ее взаимодействие с окружающим миром. Фанфик предназначен для лиц, достигших 18 лет. На сайте everpony.ru автором Никси опубликована обновленная версия электронной книги Fallout Equestria Project Horizons в формате EPUB с иллюстрациями. Эта версия основана на последнем издании произведения и включает исправления грамматических и других ошибок. Однако автор отмечает, что некоторые ошибки все еще могут присутствовать. Давайте посмотрим, что вышло нового у музыкантов фэндома. Новая песня от Gas Dash «What Should I Do» из его альбома. Данный альбом включает в себя сборник саундтреков персонажа Diamond Tiara по каждой ее записи из 11 главы фанфика Fallout Equestria. Cosmonaut Pony Derpy Derpy Doo. Electrocaplosion Tommy H. Survivor. Violet Pony Daybreaker. Nightmare Night. Atashi Ha Pinkie Pie от 3Dash. Forever Free Brownie Overdone. Macario Stay Strong. JYC Rowe and Gabriel Boza Night Queen. Singalic Lost on the Moon. Try to go down, you turn around to face a wall so you can face yourself realizing you made a mistake. Youth Scene Moonlight. BGM TikTok Twilight. Twilight, look at me now, rolling the world. Все ссылки находятся в описании, а мы продолжаем. Прошлый месяц оказался буквально переполнен анонсами мерча от китайских производителей, которые вскоре появятся в продаже по всему миру. И, видимо, ни Hasbro, ни другие компании не собираются сбавлять обороты. Например, Каю выпустила серию мини-постеров Sweet Dreams, включающую 8 мини-постеров. Они также продаются комплектами, в каждом из которых может быть либо обычный, либо редкий постер. Также компания анонсировала игрушки, значки, подставки и дополнительные карточки. Тем временем компания REC презентовали целых 6 линеек своих плюшевых игрушек. К сожалению, пока неизвестно, поступит ли в продажу гигантская Селестия и Луна, но большинство игрушек уже доступны для заказа на популярных платформах. Компания Dinosaur продемонстрировала большинство игрушек, выпущенных за короткое время в рамках линейки по My Little Pony, преимущественно по 5-му поколению. А компания Symbiote представила огромную плюшку Дэши, которая пока не поступила в продажу на маркетплейсах. Однако предзаказ уже доступен на официальном сайте компании. Для такой гигантской милашки потребуется коробочка эмоций и минимум 3 рюкзака, чтобы ее унести.
Компания Aoger подготовила к выпуску рюкзаки в разных стилях и с разнообразными персонажами My Little Pony, а также предлагает качественные плюшевые игрушки по 5-му поколению, отличающиеся высокой детализацией. Пара интересных фактов из деятельности фэндома. Как вам, например, новость о коллабе более 300 художников с самыми разными стилями? Ага, меня это тоже заинтересовало. Целая страница с множеством артов, посвященных Sunset Shimmer. События приурочены к десятилетию клипа My Past Is Not Today. Все ссылки в описании. А теперь о грустном. Netflix официально лишился лицензии на весь оригинальный сериал Friendship is Magic, а также Equestria Girls. Но, к счастью, все еще остались другие ресурсы, где вы можете посмотреть и пересмотреть эпизоды любимого сериала. А 12 июля пройдет скромный, но уютный фестиваль BadCon, посвященный Ночи кошмаров и ее обитателям, скрывающихся в тенях вечно зеленого леса. Организаторы обещают выступления жутко крутых музыкантов бронесообщества, стенды с ужасающе крутым фанатским мерчом и страшно ламповую атмосферу. Так что приглашаем вас на мероприятие BadCon 2.0, где вы сможете до окоченения весело провести время с друзьями или случайной компанией. Мероприятие пройдет 12 июля в Москве в клубе Live Stars по адресу Берсеневский переулок 5, строение 2. А по нашему промокоду вы можете получить скидку на приобретение билетов. В описании вы найдете ссылки и условия оформления. Автор под ником Шухер опубликовал весьма занятный процесс ручного изготовления статуэтки Rarity Панка от проволочного каркаса до покраса. Если вам нравится наблюдать за процессом работы творца, то полное видео вы сможете посмотреть по ссылке в описании. Ну вот, наш долгожданный новостник подходит к концу. Надеемся, что вы смогли найти для себя что-то новое или интересное. Или, может быть, вы сами попали в новости. Пишите ваши мысли в комментарии, а новости присылайте в специальную форму по ссылке в описании. И как обычно, желаем вам хороших будней или выходных. А с вами были Бризи Эхо и Steady Print. Увидимся совсем скоро! Хотим поблагодарить наших невероятных маленьких спонсоров: Атрон 2506, Сир 2, Пашкет, Некит Чилл, Странник, Баунти, Александр Тишкин, Радиоактив Ирбис, Даниил Кузнецов. Благодаря вашей поддержке у нашей команды больше мотивации заниматься новостником.